Нам необходимо провести текущий ремонт помещений электрических сетей, здания отделения стационара по адресу Фонтанская дорога, 110. Планируем ввести в строй там 90 койко-мест, из которых 52 обеспечены кислородом. Я скажу, есть очень существенные нюансы, если так можно выразиться, о том, что обеспечение больниц кислородом или всем, что вот кислородными концентраторами, вопрос не стоит только в приобретении этого оборудования. Вопрос стоит и в том, что проведение текущего ремонта предусматривает замену внутренних сетей, электрических в том числе. Потому что при той нагрузке, которая сегодня, вы помните все или знают одесситы, в какие года и как давно не проводилось ремонта в наших больницах, сети тогда рассчитывались на одну нагрузку, сегодня она совершенно другая. Поэтому в больницах, даже если мы закупим оборудование медицинское, просто не выдержат нагрузки сети. Также мной дано протокольное поручение вместо с Облэнерго посмотреть о наличии мощностей подводов к нашим больницам, что также немаловажно. Этим вопросами мы также занимаемся совместно с Облэнерго. В пятой больнице 120 коек. Из 120, мы планируем 120, будут подключены кислороду. Первая больница 46 коек. Инфекционная больница 30 коек. Также уже сегодня идут работы на Троицкой, где разворачивается 150 койко-мест для пациентов с COVID. Мы провели мониторинг, это я докладываю членам исполнительного комитета, о том, что мы провели, по моему заданию, мониторинг имеющейся у нас базы, в которой можно было бы в случае необходимости разворачивать дополнительные койко-места. Павел Владимирович сегодня докладывал о проведенной работе, мы по изучению этого вопроса. Но у нас достаточно много санаториев, которые сегодня, в принципе, не эксплуатируются, и которые, в принципе, готовы, как ведомственных санаториев, так и частных возможностей. А при наличии того, если нам говорят, что может быть такое катастрофическое увеличение, вот мы провели мониторинг и уже понимаем. У нас есть больницы, которые сегодня также, ведомственные больницы, которые сегодня загружены на 1/3. Поэтому свои предложения мы подготовим и от имени комиссии ТЭПЧС, которую на своем заседании рассмотрим, предложим к рассмотрению целый перечень учреждений, которые готовы развернуть, которые должны быть готовы развернуть эти койко-места. Там легче оборудовать, поскольку в санаториях там тоже были определенные кабинеты, врачебные и так далее, и так далее. Медицинские какие-то, физиотерапия, и подведены незначительно, но подведены определенные коммуникации. В зв'язку з необхідністю збільшення койкового фонду для госпіталізації захворівших на коронавірусну інфекцію, спричиненою коронавірусною інфекцією SARS-CoV-2, Департаментом охорони здоров'я Одеської міської ради звернулося до було прийнято рішення звернутися до управління капітального будівництва щодо проведення поточних ремонтів в закладах охорони здоров'я для можливості розгортання нових відділень та перепрофілювання існуючих відділень під госпіталізацію хворих на COVID-19. Проведення поточних ремонтів призведе до збільшення койкового фонду понад на 430 ліжкомісць, більша частина яких буде підключена до централізованої системи киснезабезпечення. Це зменшить навантаження на лікарні міста та буде можливість госпіталізувати та мати резервний фонд ліжкомісць. Прийнято рішення провести поточні ремонти в лікарні, міській лікарні номер 5, міська лікарня номер 8, міська клінічна інфекційна лікарня та міська клінічна лікарня номер 1. Заплановано закінчення виконання
робіт та розгортання додаткових місць до кінця лютого 2021 року. Роботи будуть проводитися поетапно в всіх лікарнях, то будуть поетапно вводитись частково відремонтовані відділення. На першому етапі це міська клінічна лікарня номер 1, інфекційна лікарня та лікарня номер 5. Роботи з поточного ремонту в собі мають такі роботи з встановлення систем, централізованих систем киснезабезпечення та встановлення кисневого обладнання, таких як кріоциліндрів та кисневих станцій.